Вот такая интересная птичка к нам прилетела. А так поет, как будто кто-то кашляет. Вот может сейчас начнет. Ну давай, птичка, спой, Светик, не стыдись. Похоже на голубя. Больше голубя. Светло-коричневое с зеленым крылышком. Ну, давай, пой. Мыться надумал. Большая, конечно. Ну да, как большой голубь. Ждем. О, слышали? Вот такое у нее пение. Некрасивое. Да, я подумала, что кому-то плохо и кашляет. Потом смотрю, одинаково кашляет. Думаю, наверное, что-то это другое. Больше не хочет пока. Руки устали держать. Ты вот с закрытым ртом. Ну, в общем, что это за птичка, я не знаю. Если знаете, напишите в комментариях. Мы хоть будем знать, кто у нас тут летает. Кроме воробьев, синичек, соловьев, ворон и сорок.